Новости с фронта. Уменьшилось количество нарушений режима прекращения огня со стороны боевиков. Об этом сообщают в штабе АТО. За сутки позиции украинских военных были обстреляны 10 раз. Боевые действия велись в районе Широкина, Песков, Авдеевки и Станицы Луганской. За прошедшие сутки в результате активных боевых действий погибших среди украинских военных нет. Шестеро получили ранения. В районе селища Широкина, неподалек Мариуполя, ворог вів огонь по позициях опорного пункта Зі 120 міліметрових мінометів, танків та самохідної артилерійської установки. В районі пісків злочинці застосували автоматичні гранатомети, стрілецьку зброю та міномети калібру 120 мм. Неподалік Авдіївки, близько 8-ї вечора. бандформування відкрили вогонь із автоматичних гранатометів, а після 21-ї години провели обстріл зі 120 міліметрових мінометів. Дончане жалуются на то, что оккупационная власть требует оплачивать коммунальные услуги, но где и как платить не разъясняет. С 1 декабря представители незаконной организации ДНР сообщили о нововведении. Платить за коммунальные услуги нужно в отдельных инстанциях, а не в одном учреждении через общий счет, как это было ранее. О том, как и где сегодня можно осуществить оплату, узнавали журналисты от ДВД. Куда платить? Только квартплаты. А за свет, за воду, а? А, чисто по службам, да? А в, этот, в, центро... в Центральном банке ДНР можно оплачивать, да? Ага, я понял. Спасибо большое. А подскажите, пожалуйста, а куда можно проплатить за свет? По май месяц нигде ничего пока не проплачиваете. По мае месяц ничего да, не Да, в мае будет потом да, и будут тарифы, не изменятся, не изменятся. Угу. А куда вообще да. и... Ну я вам говорю, непонятно вообще пока мест нигде ничего, ни в банке, ни в энергонадзоре вообще не принимает оплату. Ага, то есть получается пока ничего не платить, просто да, сообщать да, показания. Да. Угу. Секторе С. Артемовск-Горловка заявляют о трудностях с оформлением пропусков. Уже четыре дня их электронный почтовый ящик не принимает письма. Представители общественной организации Донбасс-СОС рекомендуют в такой ситуации подавать документы в бумажном виде. Это касается как сектора С, так и для сектора Б Курахово-Донецк. Волонтеры напоминают, что также можно отправить пакет документов с заказным письмом с уведомлением и описью вложения. В Донецке люди занимают очереди за пенсиями в 4 утра. Об этом сообщает корреспондент ОТВД. Деньги привозят в инкассаторском автомобиле. Пенсию выдают в российских рублях по курсу 2 рубля к 1 гривне, что не соответствует курсу рубля на территории, контролируемой украинской властью. Таким образом, пожилые люди теряют до 30% своей пенсии. Дончанам выдают от 2 до 4 тысяч рублей. Соцвыплату получают не все выдают ее нерегулярно. А там отдельно 16 апреля в Киеве убили писателя и журналиста Олеся Бузину. Корреспонденты общественного телевидения Донбасса выяснили мнение жителей Славянска по поводу преступления. Вызвала в душе горький осадок. Детали и подробности Происшествия я, к сожалению, не знаю. Но думаю, что причиной этого могла стать его профессиональная деятельность. Но я не слышала. А вы знаете, кто он? Нет, не знаю. А он журналист, люди, да, был? Да. да, вообще плохо к убийствам относимся, к любым. Звісно річ, це не красить нас і це не є ознакою справжнього громадянського правового суспільства держави. От. Навіть якщо я не згоден з ним там майже по всім позиціям. Щита, Это то, что у меня осталось от а паспорта. Что я буду делать? Нормально, чтобы в 21 веке на костра готовили еду. Нельзя так. Мы видим здесь одно, а нам говорят по смыслу совсем другое.